Еще один отремонтированный двор появился в Муроме. Сегодня завершили асфальтировать территорию дома 115 по улице Ленина. На данный момент в Муроме в рамках программы по благоустройству продолжается ремонт 9 дворовых территорий. Всего этим летом благоустроят 30 дворов. С полным списком можно ознакомиться на сайте evgenirычков.рф. Вместе с тем в округе продолжается и дорожное строительство. В рамках проекта главы «Город ровных дорог» ремонтируется дорога на улице Первомайской. Рабочие сегодня отфрезеровали участок дороги от улицы Карла Маркса до спуска с улицы Воровского.